А вже за мить ви дізнаєтесь, що змусила Андрія тікати з наданої кухні. Ну, я стала зустрічати в інтернеті інформацію о те, що у тебе роман з одним із учасників X-Factor. А зараз не пропустіть. Роман Медний розкриє таємниці вдалого макіяжу, які відомі лише професійним стилістам. Давадітлі. вот эту линию до уголка глаз или остановиться где-то? Тут еще такая хитрость. Если ее довести от внешнего уголка к внутреннему, объединить с верхними, то глаза могут получиться круглыми. Вот. Поэтому мы отступаем от внутреннего уголка приблизительно четверть глаза. И доводя до внешнего уголка глаза, мы не замыкаем линию, оставляем ее открытой. Это делает глаза визуально более открытыми. И вместе с вот этой линией, которую мы строили по верхнему веку, с вот этим эффектом подкручивания, работает именно незавершенный вот этот рисунок, он не должен упираться в эту стрелку. Многие девушки подпирают стрелку сверху, из-за этого стрелка выглядит немного опущенной. Нужно оставлять место между ними, и, кстати, можно даже акцентировать это место при помощи бежевого карандаша, либо светлых теней. Мы сегодня обсуждаем, как можно всего за 15 минут сделать самостоятельно романтический макияж. Сейчас о румянах, которые ты там втихаря наносишь. Да, я взял натуральный естественный оттенок, вот такой вот пыльный розовый, и наношу его на верх щеки. То есть мы улыбаемся и смотрим вот это вот яблочко, которое у нас образуется, и чуть-чуть со смещением к внешнему краю лица мы наносим небольшое количество вот не такого натурального пыльного розового цвета. Если у вас желтая кожа, возьмите персиковые тени. Если вы светлокожая девушка, вы можете взять более холодный, более розовый рисунки. Здесь мы взяли довольно нейтральный универсальный цвет. Некоторые кремовые румяна можно использовать и в качестве губной помады. Вы можете использовать этот цвет для того, чтобы акцентировать губы. Только он там будет на губах более насыщенным? Да, просто более толстый слой накладываем, и за счет этого губы у нас выглядят более насыщенными. А теперь маленькая хитрость, чтобы губы выглядели одновременно натуральными, но при этом мы смогли их накрасить, мы сначала нанесем небольшое количество блеска на губы, а затем уже будем рисовать контур. Посмотришь, как получится. Ну как, карандашом по блеску, если... Рисовать контур, то просто все размажется. Совсем-совсем прозрачный блеск мы используем в качестве основы его, затем мы при помощи бежевых теней акцентируем верхний вот изгиб, при помощи карандаша рисуем контур. Помним, что карандашики у нас все должны быть остро заточены. Вот когда блеском пользуешься, всегда есть искушение чуть-чуть вылезти за контур губ естественных блеск не должен выходить за контур губ, потому что нанесенный на вот эту зону, на этот лукомора, блеск визуально губу сделает меньше. То есть то, что мы делаем при помощи помады и карандаша, пытаясь увеличить губу, при помощи только на центр губ. Карандаш подбираем. Я подобрал максимально совпадающий с натуральным матовый, не имеет функции блеска. Мы сделали контур, и затем при помощи румян, которые у нас смотрятся на лице как натуральные, акцентируем центр губ. Румяна смешивая с блеском, дают вот такой вот легкий эффект помады. Если мы пользовались кремами, то мы их используем для губ. Да. А если порошками, тогда используем помаду для. Да, вот используем этого. помаду, либо можем карандашом покрыть полностью все, все губы. И какая прекрасная форма губ получилась. Как ты достиг этого эффекта? Я не рекомендую в романтическом макияже делать какие-то острые акцентуации, рисовать какие-то углы, рисовать слишком контрастный контур губ. Губы должны выглядеть естественно, максимально близко к тем, которые у вас есть на лице. Красим ресницы, приподнимая их, тщательно прокрашиваем от корней к кончикам. Ты с бровями-то ничего не сделал? Брови я сейчас акцентирую при помощи теней. Не рекомендую использовать карандаш, не рекомендую использовать гелевые подводки, потому что чересчур яркие акцентированные брови в романтическом макияже неуместны. Лучше всего тени, либо если карандаш, то его нужно хорошо растушевать, чтобы он только чуть-чуть выделял брови, чтобы чуть-чуть подправить их форму. У Софии довольно широкие брови, мы не будем их полностью прорисовывать, мы просто делаем их визуально более густыми. Мы как бы по центру рисуем вот такую вот линию, по центру брови, смещаясь кверху. Собственно, это был финальный штрих. Закончили ресницами и бровями. Итак, вкратце. Во-первых, не перебарщиваем с тональным средством. Если у вас хорошая кожа, используйте только пудру, только на Т-зоне, чтобы убрать блеск. Чем более открытая и свежая будет кожа, тем более натурально и романтично будет выглядеть макияж. Второй момент. Если необходимо подкорректировать какие-то недостатки, можем использовать консилер, но аккуратно, в небольшом количестве, не создавая эффекта панды, не создавая больших затушеванных кругов под глазами. Если есть необходимость перекрыть капиллярчики, перекройте их при помощи серых теней, проведенных по линии роста ресниц. Можем немножечко использовать цвет, но совсем-совсем чуть-чуть, чтобы подчеркнуть цвет глаз. Макияж должен быть нейтральным, поэтому используем в основном бежевые, молочные и светло-коричневые, либо светло-серые оттенки, если у вас холодный типаж. Можем использовать стрелку, но стрелка должна быть мягкой, то есть к внутреннему уголку она растушевывается, уходя в дымку. За счет этого она не выглядит слишком агрессивно, а просто подчеркивает ваши ресницы и открывает глаза. И брови акцентируем мы при помощи теней, чтобы они не выглядели слишком жесткими форму губ тоже не делаем слишком жесткой, выбираем более округлую, более натуральную. Ну и последняя хитрость, чтобы открыть глаза, наносим небольшое количество хайлайтера под внешний уголок глаза и под эту зону наносим румяна естественного оттенка. Романтичная естественность, София, вам очень к лицу. Но мне кажется, образ в такой прекрасный день, как День Святого Валентина, будет завершенным, если и прическа будет романтичной. Конечно Может, подскажешь что-нибудь? Модная тенденция, которая не выходит из активного оборота уже долгое время, это косы, различные плетения. Можно сделать косу в виде обруча, можно просто заплести косы, потом распустить их и получить шикарный объем, шикарные волны. Прическа не должна выглядеть чересчур жесткой. Она должна выглядеть так, будто вы сами ее сделали за 15 минут. Поэтому не перебарщиваем с лаком, не перебарщиваем с гелем. Можно использовать какие-то цветы, можно использовать украшения, но не ювелирные. Но Софии мы уже заранее сделали прическу с элементом косы, ну и такую корзиночку, в которую мы собрали ее замечательные волосы. Мы можем с удовольствием полюбоваться полученным результатом. Спасибо, София, что помогли нам. Тебе, Рома, за бесценные советы. Всего 15 минут и создан романтичный образ нежной девушки, которая готова принимать подарки, а главное дарить подарки. Прежде всего, любовь. Ведь день сегодня волшебный. Завоевать сердце любимого мужчины легко, если умеешь вкусно готовить мясо. Сегодня своим фирменным рецептом поделится участница шоу «Зважение та счастливее» Марта Карпенко. Она сегодня в гостях у меня вместе с Андреем Марнаузом. Встречайте! Андрей и Марта познакомились на шоу "Зважені та счастливее» меньше року тому. Двометровий богатир з вагою 172 кілограми, і справжня красуня, колишня спортсменка, незважаючи на 125 кілограмів ваги, змогли досягти своєї мети, схуднути, а окрім того, знайти своє щастя. Багато хто здогадувався, що між ними існувало дещо більше ніж просто дружба. Те самі Марта Андрій боялися повірити, що почуття між ними справжні, адже в минулому кожен з них пережив болісний розрив стосунків з коханою людиною. Боячись знову пережити той біль, вони довго мовчали про свої почуття, дозволяли собі лише дружбу. Але по завершенні проекту Андрій зрозумів, якщо не почне діяти, назавжди втратить жінку, яку покохав. Отож, відразу після феєричного фіналу шоу запросив Марту під приводом спільних тренувань на побачення. Він освідчився її у коханні і дізнався, що Марта в нього теж закохана. Новий рік вони відсвяткували разом у найромантичнішому місці України серед засніжених Карпат. Сьогодні Андрій та Марта уперше в нашій програмі. І дівчина навіть не підозрює, що цей день святого Валентина вона запам'ятає назавжди, бо саме зараз у нас в студії Андрій має намір запропонувати їй стати його дружиною. Здравствуйте, Здравствуйте! Ну, мне кажется, что вы как раз та пара, чувства, отношения которых зарождались на глазах у всей страны, да? Ну, в принципе, да. А сегодня впервые на глазах у всей страны вы будете вместе готовить. Да. Что будем готовить, Мартос? Сегодня мы будем готовить филе миньон. Філе міньйон називають королівським стейком, адже готують його з найніжнішої частини яловичої вирізки. М'ясо товщиною 6-8 см, обгорнуте тонким шматочком бекону, завдяки своїй мармуровості і дивовижній ніжності, готується так само просто і швидко, як і інші стейки. Якщо ж ви вважаєте, що ця страва занадто жирна, заспокойтесь, адже філе спочатку смачить на грилі, а потім печуть. Тож більшість жиру випаровується. Це найпопулярніша страва, яку замовляють американці. для романтичного вечера дня всех закоханных. Для него подойдет как э, говяжья, так можно взять и свиную вырезку. Смотрите, как Андрей внимательно слушает Марту. Я боялся делать предложение, потому что наряду со словом "да" есть еще слово "нет", есть еще слово "подумаю". Ты уже пробовал то, что Марта готовит? Что-то подобное. И что мы будем делать с этими аппетитными сочными кусками? Нужно брать хорошую вырезку. Мы взяли говяжью, так как в принципе стараемся придерживаться рациона питания. Но сегодня немножко мы, конечно, побалуемся и возьмем бекон. Мы вообще сумасшедшие мясоеды вместе с Андреем. Мясо мы не маринуем и не заправляем, и ни в коем случае не солим, так как если мы его присолим до готовки, оно будет суховато, будет невкусное. Поэтому можно будет заправить и присолить уже в конце. В данном случае мы будем использовать соус. Ужин романтический. Вот если подать такое мясо, мне кажется, сердце любого мужчины сразу же растает. Ну и пока вот э, Марта там что-то так красиво закручивает, Андрей расскажет нам немного о том, как вы впервые увиделись. Это же произошло на проекте «Изважение тысячи да, людей, да? особо да? сразу не общались, потому что, допустим, в марте было интересно там похохотать с более молодыми людьми. Ну, Андрей просто, он такой серьезный мужчина, ему нужно все продумать. А я очень такая ветреная натура, воздушная, как он говорит. А вот что ты подумал, когда ты вчера... Не говорил тебе еще? Не, нет, нет. Не. А, не, а на нашей кухне не... мы все узнаем. А всегда. Все Спасибо, Андрюш. Да. да, я уже похозяйничала, справилась. Да, ну я сейчас туда займусь соусом. Нет уж. Нет. Ты ушки. расскажи, что ты подумал, когда Марта увидел впервые. А что я подумал? Для меня это все время прошло как в тумане. То за одной какой-то вот мелочи могло пойти уже все не так. Ну, наверное, подумал, что очень красиво. Это выделялось среди всех, на самом деле. Выделялось какой-то вот от тебя прям струился свет лучиками. Мне тогда это очень <с понравилось. Будем делать соус. Сначала нарежем чесночок мелко. Угу. Вы же теперь за здоровое питание. Это же Конечно. на всю жизнь, да? да? Ты собираешься приготовить мясо. Можно позволить такое блюдо, особенно в День Святого Валентина. Ну, что там того бекона, как говорится. Многие ошибочно думают, что здоровое питание, правильно рациональное, это невкусно. Это не так. Конечно, свинину мы очень редко употребляем. Можно черный шоколад. Можно 30-40 грамм черного шоколада в первой половине дня утром для худеющих. Для людей, которые хотят поддерживать свой вес можно и чаще. с чашечкой кофе. Шоколада можно попробовать немножко и больше, особенно когда очень хочется. И потом либо сэкономить на дальнейшем питании, либо отрабатывать это все уже в зале. Вот вы слышите, как люди говорят, да? То есть стоят двое влюбленных, значит, это нужно отрабатывать в зале, 40 граммов. Ну, а романтика присутствует в ваших конечно. отношениях? Ну, конечно. А вот это вот постоянное подсчитывание граммов, калорий, так, пошел в тренажерный зал 25 раз, то 18 и так далее, это не нет. мешает? как такового нет, это уже на автомате выработано. Оно. Да, действительно, мы не ведем подсчеты, мы уже как-то ориентируемся даже по порции. Да? Вот я смотрю в тарелку знаю, что я могу съесть там один или два кусочка. То есть я ориентируюсь по весу, по калорийности продуктов. О, гарнир, да? я так понимаю, к этому мясу будет угу. овощной. Какие да. именно овощи войдут? Это будут грибы. Вы видите уже лук, фасоль. Заправочка к мясу будет очень вкусный соус. В него входят имбирь, соевый соус, сухое вино и орех мускатный. Угу. Как Красиво Андрей умеет нарезать овощи даже. Аккуратно, да? Да да, да. Да, да. да, да. Заботливо. Очень быстро. Ну а вообще, из того, что ты узнала о нем, вот пока вы еще не очень сблизились, что покорило твое сердце? Были такие моменты. Я прихожу в комнату и вижу, у меня на кровати роза. Я могла бы, конечно, соврать, что я не знала, кто мне подарил эту розу, но я догадывалась. Розы дарил. Что роза ты еще дарил. делал такого, чтобы ей было легче определиться? Разговаривал. Вот я никогда с людьми с малознакомыми, не беседовала на такие откровенные темы. Такое ощущение, что я просто знала его всю жизнь. Да, наверное, уже давайте мясо начнем. Ишь ты, так а овощи у тебя жарятся или да, что? Да. А мужчины, они же ужасно деловые, да. И не до этих девичьих разговоров. Я думал совсем о другом. Я прокручивал в голове еще раз и еще раз, как я буду выходить, что мне надо сказать. Кстати, ну, если нет фольги дома, можно использовать зубочистки. Нам, в принципе, будет достаточно обжарить с двух сторон, три минутки ну, да. с одной и три с другой, чтобы образовалась корочка. Эктор называет это запечатать. Запечатать мясо, да. Чтобы все соки остались там внутри. Андрей, как тебе кажется, вот в марте самые основные черты? У него огромные зеленые красивенные глаза. Ну какая черта характера? Красивые глаза. А мужчина же всегда, да, сразу на душу. Какая фасоль там, Андрей? Уже отварена. Это уже становится традицией на нашей кухне. Женщины как бы готовят, разговаривая, а мужчины все на самом деле делают. Нервничал, да. Все валилось из рук, бекон развалился. Миньон уже получился как кусок жареного мяса с кусками жареного бекона. Делаем соус, смешиваем ингредиенты. Соевый соус, сухое вино, это в равных пропорциях, да? Один к одному, да. То есть мы запечатали мясо, там его сок и вкус сохранился, при этом мы его не солили, никакими специями не обрабатывали, только обернули в бекон. Мы просто редко используем на самом деле соль. В соусе у нас содержится соевый соус. Я думаю, что, ну, по моему вкусу и по Андрюшину этого будет достаточно. Ну а кому надо будет досолить, это можно с... будет сделать в конце. Соус надо налить в овощи. Сейчас в целом получается начнем. довольно простой рецепт. Ну, да, рецепт а был. по какой еде ты больше всего скучаешь? Из той, которую тебе теперь нельзя. Я обожаю мороженое. Люблю там, жареную картошку. Март, а ты от чего отказалась? А теперь думаешь: ой, как бы хотелось. А вот... Ну вот честно, так мало от шоколада. У нас готовые овощи, и мы выкладываем мясо. Теперь мы фольгой накрываем всю эту нашу красоту для того, чтобы запечь в духовке. Мясо доготовится. Духовочка уже нагрелась. А это мы для чего делаем? Для того, чтобы мясо запеклось и было достаточно сочным. И сейчас мы отправим его в духовку. Она разогрета до 180 градусов. 15 минут еще будет в духовке, и затем уже можно будет употреблять. Нам понадобилось ну, полчаса, пусть 10-15 минут на подготовку, да? И это означает, что если вы запланировали романтический ужин и все еще думали, что приготовить, то вы можете прямо сегодня успеть приготовить миньон по рецепту Марты и Андрея. В какой момент во время проекта вы поняли, что вы не разъедетесь, а будете дальше вместе? О, было очень тяжело. Мы, когда разъезжались, во-первых, я понимала, что уже я не могу без этого человека, но мы держали дистанцию долгое время. И я боялась позвонить Андрею. И он мне позвонил и предложил совместные тренировки. Собственно, так и продолжилось наше общение. А потом все а решилось. нахлынули. И мы уехали в Закарпатье. Какой должен мужчина рядом с тобой? Я вот честно без особой лести скажу, что такой мужчина вот. Он есть, он рядом. Mm. Честно. Ну, я не обманываю. Я просто даже не могла подумать, что я смогу так полюбить. Где? <свят> <свят> Умный, добрый, понимающий, рассудительный. С Андреем я чувствую себя как за каменной стеной. Сегодня романтический ужин у всех влюбленных. У Марты и Андрея тоже. Они запланировали приготовить филе миньон. Мясо в духовке уже 15 минут. При температуре 180 градусов. Да, я думаю, что мясо готовое, можно доставать. Так. Получилось? Да, я вижу, что получилось, потому что даже крови нет. Но думаю, что внутри сочно. Нужно попробовать обязательно. Угу. Тут то, о чем вы говорили, что мясо запечаталось, и оно как бы протушилось в духовке, то есть не зажарилось, да. а стало просто как да. бы проваренным на пару. Да. На нашей кухне мы сегодня готовим филе миньон. Ну, вернее как. Андрей готовил, мы с Мартой делали вид, что все знаем, и вот что у нас получилось. Будем пробовать? Будем пробовать. А можно мне поменьше? Кусочек, да. Так как я продолжаю еще сбрасывать вес. А Андрею самый большой. Сегодня 14 февраля. Это же сегодня день влюбленных. Праздник прям вот тут у меня. И чтобы я не налила вина, вы этого не видели. Для людей, которые желают сбросить лишний вес, если употреблять алкоголь, то пусть это будет сухое вино. А, слушайте, какое мягкое мясо получилось. Марта. И сочное, да? Да. Андрей, что скажешь? Очень вкусно. Ну что, под такое вкуснейшее мясо и не выпить. У меня есть тост. Я хочу выпить за вас, потому что в день Святого Валентина вы оказались на моей кухне. Ты, Мартусь, и ты... Я постираю. Извини, пожалуйста. Ну, да пошел! Ну правильно, ему надо переодеться. Ладно, наверное, это судьба, что Андрей ушел. У меня к тебе такой вопрос. Ну я в последнее время mm -hmm. стала встречать в интернете информацию о том, что у тебя роман с одним из участников X-фактора. Что? Нет? Нет, это неправда. Нет, ну подожди, я знаю, что средства массовой информации uh -huh. часто пишут, что зря, да? Но в этот раз я была очень впечатлена, потому что все время за вами следили, что происходит в шоу не это счастливее», и потом почему-то именно о тебе такое написали. Нет, честно, я не знаю, первый раз слышу. А кто-нибудь из моих гостей сегодня слышал о том, что... Я чув. Чи знаєш ти, як сильно душу б'є, безжальний дощ, так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно пастельний, як і твій. Улюблений далі, забути все, здається, я б ніколи не зумів, один дзвінок скидає відлік волі на нулі, І погляд твій він вартий більше, ніж мільйон. далекий, як і твій улюблений далі, така як ти, буває раз на все життя, і той із неба, така як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає грається.

Мы все очень хорошо видели, но я не расслышала ничего. Нет, не Вы тоже не расслышали. И ты не расслышала, Марта. Андрюша, я все что ты все это время говорила? Марта, я тебя очень-очень сильно люблю. Хочу с тобой связать свою жизнь. Выйди за меня замуж. Я тебя очень люблю, я буду с этим Я не верила, что в моей жизни может быть такой чудесный момент, который произошел. Что так любимый мужчина может сделать предложение. Она вот этого абсолютно не ожидала. Мне это очень сильно понравилось. Особенно понравилось то, что вот именно она еще и согласилась. Этот момент вместе с нами пережили ребята, которые так прекрасно пели, правда? А что вы хотите сказать всем нам в День влюбленных, Аркадий? Знаете, нехай, нехай, в вашем житии будет безлич вот таких вот гарных сюрпризов. Ценуйте один одного. И любить, звучайно же. Любовь – это великое искусство. И я желаю всем овладеть вот этим искусством и быть профессионалами. Очень рад за вас, правда. Я представляю, какие у вас эмоции. Так что, мужчины и женщины, девочки и мальчики, дарите друг другу чаще эти эмоции. И пусть каждый день будет незабываемым. Чудеса в жизни случаются, особенно если эта жизнь наполнена любовью. Спасибо, что были с нами в этот волшебный день. Спасибо вам, с праздником Спасибо. и вечной вам любви. Спасибо. Наступного понеделка в шоу. Прямо в рот уже можно... Делать себе зефир. Ты богиня зефира. Наше... Забустело. Ты... Когда купалась последний раз в холодной воде? Неделю назад. Даже утка там проплывала, она больше замерзла, чем вы. Это может повлиять на становление половой системы. Она же не сидит в воде до тех пор, когда губы синеют. Если даже там какие-то вирусы, я это переношу без таблеток, без врачей.